Жил-был цыган. Был он очень бедный. Была у него одна хижина и пиджак. Пошел он как-то раз этот пиджак продавать. Идет и видит. Идет навстречу ему козел с рогами, как шило. И спрашивает: куда ты, цыган, идешь? Да вот, пиджак иду продавать. Ой, отдай его мне. Да на что он тебе? Ты его носить, что ли, будешь? Ну дай. Я тебе за это дам волшебную шкатулку. Как ты ее откроешь, выскочит оттуда цыганский табор и запоет песни. Так, что любовь в танец пойдет. Да зачем мне эта коробочка? У меня своих цыган много. Ну возьми. Смотрит тут цыган, а пиджака с козлом уже нету. Вернулся он домой и видит. От его дома одни развалины, а рядом пан стоит. Спрашивает его цыган: а где мой дом? Я его снес, потому что ты его на моем участке построил. А на моем участке, кроме моей усадьбы, ничего быть не должно. Ах так? Ну я тебя проучу, сказал цыган и открыл шкатулку. Выскочил тут цыганский табор, да как запел, как затанцевал. Пошел тут пан в пляс, целый час плясал, а потом в суд побежал. Говорит он судье: судья, судья, в моей деревне цыган-волшебник, он меня насильно танцевать заставил, отрубите ему голову. А тут цыган забежал и говорит: а ну, судья, а ну, юрист, танцуйте. Позвал тут юрист генерала, а он и спрашивает: чего это вам надо? Ой, генерал, собери-ка ты армию солдатов и идите к нам, отрубите цыгану голову. Пошли тут солдаты голову рубить, а цыган как крикнет: а ну, солдаты, танцуйте. Затанцевали тут и солдаты. Узнал про это король и велел слугам выпустить ботливых быков, чтобы цыганы затоптали. А цыган говорит: а ну, быки, танцуйте. Затанцевали тут и быки. А затем цыган говорит: танцуй, король, и король затанцевал. Говорит тут пан: ой, цыган, цыган, закрой свою коробочку, я для тебя что угодно сделаю. Все что угодно, тогда мне хижину новую построй. Сдержал пан слово, и теперь у цыгана появился новый дом и волшебная шкатулка в придачу.